маленькое видео где-то в Новгородской области. Ребята занимаются деревообработкой, пилением. Вот так это все выглядит, скажем так, с черного хода. Да ко мне не снимать. Почему? Зачем? Да так просто. Он видит мои. Все хорошо. Значит, была задача обработки заготовки в больших объемах. По техническому заданию был разработан, сделан станок на 2 шпинделя. Сейчас покажу. Это один из цехов. Их у ребят много. То есть стоят самые простые станки. Самое главное, что станок простой, но реально действенный. То есть вот, например, такого рода станок, который делает торцевое сверление такой заготовки. То есть один человек складывает заготовку, и всего, что надо, это просто заготовку толкнуть туда. Ну, как бы даже не руками, а ногами. То есть ножной привод, и все работает довольно-таки хорошо, быстро. Но ребята решили пойти дальше. То есть, я бы так сказал, шагнуть в завтрашний день. Поставили ЧПУ станок. То есть задача была по лайту по-быстрому сделать. То есть, в принципе, выглядит он так. Здесь вакуумный прижим. Двигателя от CNC Technology. Управление от Perlogic. 4-канальный драйвер. Дельтовские преобразователи и система управления по Motix. Ну, вот так вот это все работает. Ну, вернее, как работает, я думаю, сейчас не покажу. Времени нет, но вот что делается. То есть закладывается заготовка, по 2 заготовки. В конце заготовки фрезеруется паз. Здесь делается отверстие, также идет паз. То есть этого надо реально в больших объемах, в больших количествах. Вот как-то так. Стоимость станка вот в таком виде это около 200 тысяч. Ну, как-то так.